Полевые испытания охотничьих собак ⁇ это своеобразный экзамен на классность, который периодически сдают охотники и их собаки. Без э, прохождения этого экзамена собаки не допускаются ни к племенному разведению, ни к самой охоте. Сегодня в Новоукраинском районе происходят полевые испытания собак породы лайка, спаниелей, легавые. Проводят эти испытания Украинское общество охотников и рыболовов. На испытания прибыли участники, охотники и их питомцы. Пожелаем им успехов в этих испытаниях и посмотрим, как это происходит. Сегодня мы проводим наши заходы. Я думаю, люди еще подъедут, еще будет много участников. Поэтому хотелось бы побажать всем хорошего настроения. щоб питомці, які привезуть і привезли на сьогоднішні іспити, отримали найкращі дипломи, найкращі оцінки, на які вони заслуговують. А експертна комісія, от, яка прибула, буде не предвзятою, і я думаю, оцього от ми отримаємо тільки задоволення. Будуть працювати дві комісії, експертизу будуть проходити собаки, групи пород лаєк, це телені Шелухін. И экспертизу группы пород легавых испанели это дудники я будет работать в комиссии. Птица есть для легавой, кроме стойки, главное, чтобы собака не погнала. Для лайки главное мало того, чтобы поднять птицу и проследить, еще и посадить на дерево с облаивания. То есть ведите себя так, как вы ведете на охоте. Надо, чтобы собака участвовала в мероприятиях. Надо, чтобы собака имела родословное свидетельство или справку о происхождении. Если собака не имеет оценки экстерьера, экспертная комиссия смотрит прикус, смотрит экстерьерные данные. Если она, они соответствуют оценке экстерьера, они ниже, хорошо, собака допускается к состязаниям. Все эти породы, вы понимаете, разные. Спанель должен пугнуть дичь, поднять ее на крыло. И если охотник добыл дичь, принести эту дичь охотнику. Легавые должны в своей работе найти дичь, указать стойкой охотнику, где она находится. И во время добычи дичи не уходить, не гнать за этой дичью. И показать свои качества работы. Лайка совершенно другая порода собак. Эта собака должна найти дичь, выгнать ее на охотника. И либо загнать дичь в какое-то место, где этой дичь дичь ограниченное движение, охотник должен добыть эту дичь. Все эти собаки разные, но сегодня они испытываются по фазану. Все эти собаки должны уметь работать и добывать эту птицу. Группа экспертов выходит на первое испытание, первое испытывается сука породы Курцхар. Это подружейная немецкая легавая собака. Порода выведена специально для охоты на птицу. Собак выводят подальше от лагеря, где расположились все участники, выводят подальше в угодье, для того, чтобы другие собаки не мешали испытуемой показать свои лучшие рабочие качества. В испытаниях участвуют собаки, которые уже имеют оценки, участвовали в различных испытаниях, и есть молодые собаки. Ну что, пожелаем им удачи, чтобы все представители Охотничьих пород, которые принимают участие сегодня в испытаниях, показали себя с лучшей стороны. Ну и мы смогли увидеть те лучшие рабочие качества, которые отличают эти породы друг от друга. в ноги. Оставил на месте, отошел, пустил собаку. Угу. Да, уходи против ветра. Достаточно. Нет. Пусть пройдет рядом у ноги, без поводка. Но у ноги без поводка. Рядом, рядом. Рядом. Выполнила команда общего курса дрессировки, которые необходимы для дальнейшего для дальнейшей работы ее в поле, потому что без послушания мы не, не, мы не имеем права собаку пустить в поиск то есть это необходимые элементы перед пуском Назал, потому, что потому что без послушания собака просто не скажите какие требования вот сейчас должна выполнить собака она должна э, найти Фазана указать охотнику стойкой и дальнейшей дистрибуции это и будет. ради этого и, собирали, и собрались потому что легавая собака работает со стойкой нету стойки это не легавая надо знать Кроме стойки еще показать потяжку. То есть, мы должны заметить расстояние, на котором причуивает собака птицу. Она делает потя... потяжечку, потом переходит на стойку, потом владелец дает команду. Птица поднимается на крыло, собака после выстрела остается на месте. Это, это, это уходит обязательное правило, по которому мы испытываем собаку. Если собака по причине какой-либо погонит птицу более 10 метров, мы ее снимем. Ну, курсхары это подружейная собака, это, которая работает впереди охотника, поэтому мы можем сейчас присоединиться к группе и не мешая вам работу чтобы все участники испытаний были в равных условиях для каждой собаки определяется отдельные э, угодья где эта собака должна искать э, свою дичь. Ну, представьте себе, если всех участников запустить на один охотничий участок, где первая, вторая собаки подымут дичь, значит остальным уже просто не будет почему работать. Поэтому э, для каждой собаки определяется определенный участок, который собака отрабатывает, прогоняет и пытается найти дичь. Остальные собаки, участники состязаний, обязательно находятся на удалении для того, чтобы и своим присутствием, своим лаем не отвлекать собаку, которая работает в данный момент на испытуемом участке. Поэтому э, собак специально Отводят подальше от основного лагеря такое передвижение придется сделать несколько раз, потому что собак много собаки будут работать индивидуально и индивидуально за каждым участником должны наблюдать двое экспертов. Из этого и исходит формат испытаний. Растянуто испытание на 4 дня, потому что на каждую собаку необходимо уделить, ну, как минимум, час времени. Очень э, трудоемкая работа, но очень увлекательная. Собаки работают, мы за ними наблюдаем, очень интересно. Но ну, пока еще никаких потяжек легавая не делала, стойки нет, э, значит, она не чувствует дичь. Ну, может быть, сейчас фазан еще не вышел из мест своей ночевки. Только утро, поэтому э, надеемся, что фазан все-таки с мест ночевок сойдет, пойдет в бурьян, в камышек, там их собаки найдут. Мы будем видеть, как фазан будет найден, как он будет взлетать. Вместе с испытуемыми передвигается человек с ружьем. Он должен в момент команды охотника поднять дичь, произвести выстрел. Эксперт посмотрит на поведение собаки. Первое впечатление собака крепкая, оставила довольно так и приятная хорошо работает верхним и нижним чутьем чтобы фазарно это необходимо Она прошла первая чередей испытуемых собак судьи дают довольно таки хорошую оценку ее работе вот как впечатление хозяина ну, собачка в принципе отработала неплохо неплохо так как я ожидал да. или может быть должна была показать какие-то нет, в принципе, нормально. дело в том, что она только ощенилась, то есть она просидела дома, сколько, сколько без да. охоты ее щеночки немножко измотали. ну ничего, ну наберет свои. наберет, конечно, наберет. Э, выходила уже на охоту. Э, да, пару раз выходила уже. После работала щенков. стоечка. все, да, как, все положено. как положено. Да, да. молодая собачка, сколько ей? Да? три года. три года. Ну, еще вся жизнь впереди. первый раз мы на испытаниях, ну, надеюсь, будет хороший чему-то я научусь чему-то собака научится вообще в ней заложены все крови но все равно если собака не заниматься, да, если не заниматься толку не не будет крови не крови до этого когда завел собаку ходил на охоту без не не были у меня собаки были собаки да. то есть все время на охоты ходишь собака да, да? Да. с самого начала в принципе с собакой потому что без собаки наверное не такая результативная охота ну, или конечно. может быть даже не такая интересная конечно Собаки, точно, что они интересны.